Добрый вечер, это информационный выпуск сегодня в студии Георгий Плиев. И вот о чем мы сегодня расскажем. Легендарному дворцу детского творчества 65 лет. Таможенные взаимодействия России и Южной Осетии на стадии постепенного развития. Завершилась работа первого российско-осетинского молодежного форума в Южной Осетии. Анатолий Бибилов сегодня наградил ряд деятелей самых разных сфер занятости, отметив, что эти граждане ежедневно вносят неоценимый вклад в постепенное развитие нашей государственности. Репортаж Агунды Гобозовой с церемонии награждения. Сотрудники сферы образования, культуры, промышленности, ветераны и работники социальной сферы были награждены президентом республики Анатолием Бибиловым. Глава государства поблагодарил присутствующих за плодотворную работу. Благодарю вас действительно за ту работу, которую вы проводите, каждый на своем месте. Конечно, особую благодарность хочется выразить нашим ветеранам, которые здесь присутствуют, защитникам Отечества, но и не менее, без сомнения, благодарность тем людям, которые работают сегодня за станками швейных машин в нашем высшем учебном заведении, в Юго-Осетинском государственном университете. Ну и, конечно, те, которые работают в области культуры. Присвоить почетное звание заслуженный артист Республики Южная Осетия Голдиновой Кристине Вадимовне, артистке хоровой группы народного ансамбля «Амур». За мужество и самоотверженность, проявленные при отстаивании независимости и территориальной целостности Республики Южная Осетия, медалями были награждены защитники Отечества. Обращаясь к собравшимся, президент отметил, что проблемы, которые были в БТК-4 некоторое время назад, уже решены, и уверил работников швейной фабрики в том, что предприятие не закроется. Всего вам самого наилучшего. Елена Газаева, Азамат Кудзев, информационный выпуск сегодня. Дворец детского творчества отмечает 65-летие. Это многофункциональное образовательное учреждение, в котором занимаются более 1000 ребят в 105 творческих объединениях разных направлений. Глава республики Анатолий Бибилов поздравил коллектив Дворца детского творчества с 65-летием и поблагодарил за добросовестный труд, подчеркнув, что в республике найдется мало людей, которые не прошли через это учреждение дополнительного образования. Президент отметил, что с удовольствием посещает все мероприятия, организованные Дворцом детского творчества. Я хочу вас искренне поздравить с вашим юбилеем, 65 лет. Вашей трудовой деятельности ветеранов, трудовой деятельности тех людей, которые стояли у основания создания этого прекраснейшего и нужного детского познавательного дворца. Я сам в свое время ходил туда, причем с большим удовольствием. И, наверное, в Южной Осетии, в городе Цхинвал, редко найдется тот человек, который бы не посещал Дом пионеров, и, как сегодня мы его называем, Дворец детского творчества. На самом деле трудно переоценить вашу работу, ваш труд. Почему? Потому что столько знаний вкладывать в наших детей, делать все для того, чтобы менять мировоззрение наших детей и направлять их действительно на правильный путь, развивать в них человеческие качества, развивать в них качества будущих специалистов. Сегодня были присвоены почетные звания, в частности, за большие личные заслуги в воспитании и обучении подрастающего поколения и многолетнюю плодотворную деятельность почетного звания «Народный учитель» удостоилась директор Дворца детского творчества Ариана Константиновна Джиоева. Присвоить почетное звание
Народный учитель Республики Южная Осетия Джуевай Ариане Константиновне. А мы видим и ценим, и говорим огромное спасибо. Ряду сотрудников Дворца детского творчества были вручены медали в ознаменовании десятилетия победы в Отечественной войне народа Южной Осетии, в ознаменовании 25-летия Республики Южная Осетия. Президент присвоил и почетные звания «Заслуженный работник образования Республики Южная Осетия». Награду удостоились не только педагоги дополнительного образования, но и технические работники. Наградить медалью в ознаменовании 25-летия Республики Южная Осетия Бугичашвили Удину Романовну. Дворец детского творчества для большинства школьников – любимое место. Ребятам интересно проводить здесь свое время, занимаясь в различных тематических объединениях. В учреждении функционирует 105 кружков различных направлений, в которых занимаются более 1000 ребят. Здесь работают творческие, не знающие покоя профессиональные педагоги, выпустившие тысячи талантливых учеников, многие из которых стали широко известными людьми. Агунда Губозова, Аида Кочева. Информационный выпуск сегодня. И в настоящее время в киноконцертном зале «Чермен» проходит торжественное мероприятие, посвященное 65-летию Дворца детского творчества. О праздничном событии более подробно в ближайшем информационном выпуске. В Цхинвале состоялась рабочая встреча представителей Северокавказского таможенного управления, Северо-Остинской таможни и Государственного таможенного комитета Южной Осетии. Обсуждались вопросы таможенного взаимодействия. Каковы итоги обсуждения, знает Роза Тедеева. Проблемы, возникающие при перемещении товаров через юго-осетино-российскую границу, обсуждались на встрече представителей Государственного таможенного комитета Республики Южная Осетия и Федеральной таможенной службы Российской Федерации. Во встрече приняли участие и ряд предпринимателей республики. Руководитель российской делегации Константин Муроев отметил рост товарооборота с Республикой Южная Осетия. Руководитель мясоперерабатывающего предприятия «Ростон» отметил проблему с оформлением грузов на таможне. Процедура заполнения деклараций на производимые на территории Южной Осетии товары отнимает много времени. Начальник Северо-Осетинской таможни отметил, что к концу года планируется открытие российского таможенного поста в городе Цхинвал, что позволит оформлять грузы на месте. Есть уже приказ, есть уже штатная структура, есть количество людей, в общем-то, есть порядок его функционирования. Для Южной Осетии, я думаю, так лучше будет, и нагрузка на бизнес будет падать с точки зрения сокращения временных интервалов, местонахождения поста и зон таможенного контроля. Все вопросы по техническому оснащению таможенного поста и подбору кадров берет на себя Северо-Осетинская таможня. Представитель винодельного завода «Иронсан» обозначил проблему досмотра вывозимой продукции на таможенном посту. Проблема существует в том, что мы, когда раскрываем всю продукцию, мы нарушаем упаковку, и торговые сети это все начинают потом нам выставлять претензии, что нарушена упаковка, порваны коробки и так далее, и так далее. Возможно ли как-то присутствие таможенного представителя при погрузке? Когда здесь будет пост, и у него функционал определенный будет, эти, естественно, процессы нужно будет синхронизировать. Второй вопрос повестки дня – ввоз на территорию стран, участников Евразийского экономического союза транспортных средств, которые регистрируют на территории Южной Осетии. Проблема заключается в том, что многие граждане не вывозят транспорт в отведенные временным ввозом сроки, за что, согласно таможенному кодексу, предусмотрен штраф. На учете таможенных органов насчитывается порядка 2500 автотранспортных средств, за которыми числится такая задолженность. Впоследствии при непогашении этой задолженности в установленные сроки будут выноситься решения об ограничении въезда-выезда в зависимости от того, от гражданства лица. Для того, чтобы он, скажем так, был с менее тяжкими последствиями, нужно, чтобы было транспортное средство. Если будет транспортное средство в том или ином состоянии и будет известно его местонахождение, это одно развитие событий. Если оно было вывезено сюда и здесь находится, но по базам не прошло, это самое, скажем так, легкое решение проблемы. То есть мы на основании того, что транспортное средство находится на территории Южной Осетии, будем снимать его с контроля, и задолженность сама собой не будет возникать.
Ведется совместная работа таможенных служб Южной и Северной Осетии по установлению местонахождения транспортных средств. В прошлом году передали список из 2888 транспортных средств. Но, как я уже посмотрел, уже на 350 машин уже транспортных средств уже стало меньше в этом году. Да, и мы большую работу провели, и мы определенную работу провели. Мы тоже находили эти транспортные средства, лиц, присылали вам. И в дальнейшем тоже проводим эту работу. Есть такие транспортные средства, которые по определенным причинам утеряны безвозвратно и не сняты с учета таможенного контроля. По каждому отдельному случаю будет вестись индивидуальная работа для решения проблемы. Без помощи вашей, без помощи Министерства внутренних дел, там еще каких-либо других правоохранительных органов, которые так или иначе обладают информацией о месте жительства, о месте нахождения лица, о месте его регистрации, о нахождении транспортного средства, там, справки о ДТП, там, еще какие-то факты. То есть вот эта вся информация, она теперь, нам ее необходимо получать для того, чтобы с определенной части граждан это бремя снять. Представители Северо-Осетинской таможни отметили, что поставлена задача до конца года решить проблему с вывозом транспорта и с взысканием штрафов. Роза Тедеева, Заур Устаев, информационный выпуск сегодня. От занимаемых должностей освобождены глава МЧС Алан Таттаев, начальник Государственной службы охраны Ацамаз Бибилов и глава Знаурской администрации Инал Габараев. Соответствующие указы подписал Анатолий Бибилов в связи с избранием их депутатами парламента Республики 7-го созыва. Временно обязанности главы МЧС будет исполнять первый заместитель министерства Ацамаз Бестаев. Обязанности главы Знаурского района возложены также на первого заместителя районной администрации Юрия Гаглоева. Временно исполняющим обязанности начальника госохраны назначен Таймураз Жажиев. В пресс-центре Комитета информации и печати состоялась итоговая пресс-конференция делегатов-участников первого российско-осетинского молодежного форума. Подробности у Стеллы Бязровой. По словам директора форума, заместителя председателя по молодежной политике, спорту и туризму Валентины Гатикоевой, форум – отличная площадка для налаживания отношений и более тесного взаимодействия юго-осетинской молодежи с дружественными странами. Валентина Гатикоева выразила надежду, что форум станет ежегодным. Участники пресс-конференции отметили, что в рамках Российско-Осетинского форума планируется заключение договоров и соглашений о сотрудничестве в различных сферах общественной деятельности. Нам хотелось бы более тесно контактировать и с Южной Осетией, и с коллегами из Абхазии, и, конечно же, с Российской Федерацией, и с Приднестровьем тоже теперь, я думаю, было бы здорово обмениваться какими-то идеями, проектами, а может быть совместно творить, делать и двигать какие-то массивы. Гости делились впечатлениями с журналистами. По их словам, форум был организован на высшем уровне. Особенно они были впечатлены природой и достопримечательностями Южной Осетии. Присоединиться с вами, конечно же, поблагодарить вас за теплый прием, за гостеприимство, за возможность окунуться в вашу историю, в ваши традиции. Я представляю молодежную избирательную комиссию, и, конечно же, от этого форума мы ожидаем знакомства с новыми людьми, обмен опытом, создания каких-либо совместных проектов. Первый российско-осетинский форум собрал молодых людей из России, Луганской и Донецкой народных республик, Приднестровья, Абхазии, Нагорного Карабаха и Северной Осетии. Участников форума была насыщенная программа. Несколько дней молодежь из дружественных стран участвовали в образовательных тренингах, круглых столах, спортивных и культурных мероприятиях. Делились опытом с юго-осетинской молодежью. Стелла Бязарова, Азамат Кудзиев. Информационный выпуск сегодня. В Республиканской библиотеке имени Анахарсиса состоялась презентация книги «Понятие окна возможностей». Это третья монография, посвященная актуальной теме выбора будущего пути развития страны под авторством заслуженного деятеля науки республики, доцентра кафедры философии ЮОГУ имени Тибелова, кандидата философских наук Коста Дзугаева. Книга Коста Дзугаева посвящена событиям 30-х годов прошлого столетия. В монографии поднимается вопрос воссоединения двух частей Осетии, репрессиям и геноциду. Этот период был отмечен драматизмом и жертвами, принесенными осетинским народом в борьбе за право жить вместе, в одной стране, в одном культурном и политическом пространстве. В своем выступлении автор вкратце рассказал о предыдущих двух монографиях и продолжил свой рассказ обзором третьей книги. 21 век в этом смысле ничего не изменил.
Борьба за воссоединение продолжается, и продолжается она с предельным напряжением сил, порой приобретая кровопролитные формы. И так будет до тех пор, пока Южная Осетия не воссоединится с Севером. Президент Республики Анатолий Бибилов отметил в своем выступлении значимость этих книг. Тема воссоединения двух частей Осетии, как и в начале 20-го столетия, так и сегодня не потеряла своей актуальности. На самом деле вот эта работа очень серьезная работа. Почему я так считаю? Потому что, как и десятки тысяч граждан Осетии, особенно южной части нашей Осетии, в разные годы родили, хотели, стремились и все делали для того, чтобы мы были в составе Российской Федерации, и Осетия была единой. И глубоко благодарен Косту Георгиевичу за такой научный подход раскрытия возможностей юго-осетинского общества по своему будущему. И на примере вот этих годов, которые раскрывает Коста Георгиевич, мы должны объединяться в том, чтобы действительно продвигать идею объединения. Полпред президента по вопросам постконфликтного урегулирования Мурат Джиоев отметил, что эта работа историко-политическая, но книга интересна и необычна еще тем, что автор общается с читателем, становясь участником и уводя читателя в описываемое событие. Наш отдел новой новейшей истории УНИ посчитал важным и нужным ходатайство перед дирекцией института о выдвижении работы монографии Коста Георгиевича на соискание премии Коста Хетагурова, который будет в этом году. Вы знаете, что в этом году, в год юбилея Коста Хетагурова, будет очередное присуждение премии имени Коста Хетагурова. И мы ходатайствовали перед дирекцией. Дирекция нас поддержала, чтобы представить его работу на соискание премии Коста по номинации «История». Организатором презентации выступила Республиканская молодежная общественная организация «Единая Алания». Книга опубликована при финансовой поддержке Министерства образования и науки Республики Южная Осетия. Елена Газаева, Сармат Гузитаев, Тамерлан Кусраев. Информационный выпуск сегодня. Юго-осетинская ребятня проведет летние каникулы в одном из санаторно-лечебных центров Северной Осетии. Отдых воспитанников Цхинвальского интерната организован в рамках оздоровительной программы, разработанной Минздравом республики. Продолжает Ирина Битьева. Министерством здравоохранения и социального развития в рамках программы оздоровления льготной категории граждан организована поездка для учащихся школ-интерната в лечебно-оздоровительный санаторий Тамиск Северной Осетии. За 12 дней порядка 30 детей смогут получить полноценное санаторно-курортное лечение. В рамках программы оздоровления детей Министерство здравоохранения и социального развития в очередной раз отправляет учащихся школы-интернат в оздоровительный санаторий Тамиск. Мы также отправляем детей из малоимущих многодетных семей, детей-сирот, детей-инвалидов, также с патологиями, с разными патологиями, в основном опорно-двигательного аппарата, желудочно-кишечного тракта. И мы очень рассчитываем, что наши детки проведут хорошо время, хорошо отдохнут, подкрепят здоровье и довольны вернутся домой. Для многих воспитанников интерната это не первая поездка. Эдуард Габараев занимается спортом. Все процедуры он испытал на себе и знает, какую пользу они принесут ему как будущему спортсмену. Все ребята в предвкушении новых знакомств. Мне нравится в санатории. Там вкусно готовят. Из процедур мне нравится принимать ванны и массаж. В санатории также открывают лагерь для детей. Проводят там соревнования по футболу, волейболу, по теннису. Для Магомета Имаралиева это первая поездка в санаторий. Каждое лето он выезжает на отдых к родственникам за пределы республики. Но сейчас Магомет едет в оздоровительный центр со своими друзьями, а это интереснее вдвойне. Когда я узнал, что нас отправляют в Тамиск, то радости не было конца. У меня возможность не только отдохнуть, но я проведу прекрасное время со своими друзьями. Родители с волнением отпускают своих детей. Для некоторых это первая поездка без взрослых, но все понимают, рано или поздно это придется сделать. Тем более ребята будут под постоянным присмотром и смогут не только хорошо отдохнуть, но и поправят свое здоровье.
Мой ребенок первый раз едет на отдых. Я безмерно благодарна всем, кто организовал этот отдых нашим детям. Думаю, ребенок получит удовольствие от такого отдыха. Дети давно уже готовы начать свое путешествие. Положенная перекличка, проверка документов, недолгие проводы, напутствие родителей и воспитателей. Теперь ребята предстоит не просто 2 недели отдыха. В их жизни лагерь станет событием. Для них это возможность стать самостоятельным и приобрести новых друзей. За это лето Министерство здравоохранения и социального развития организует для детей льготной категории несколько потоков пребывания в санатории. В прошлом году по программе оздоровления на санаторно-курортное лечение было отправлено свыше 90 человек. Ирина Битева, Джон Техов. Информационный выпуск сегодня. И снова о проблеме поступления питьевой воды в дома жителей республики. Нехватку воды на себе испытывают уже продолжительное время жители одного из сел Цхинвальского района. Анжела Кукоева разбиралась в этой проблеме. Жители села Галанта Цхинвальского района не помнят, когда из единственного водопроводного крана шла вода. На протяжении нескольких лет сельчане не раз обращались в администрацию района, чтобы им провели питьевую воду. Раньше в этот населенный пункт она поступала из селения Зар, проходя через соседнее село Додут. Но по неизвестным для жителей причинам вода до них больше не доходит. Нет и растительного канала, и земледелием здесь уже особо никто не занимается. Мы сталкиваемся с большими трудностями из-за отсутствия воды. Неподалеку здесь находится родник. Там набираем воду, в основном для питья. Для стирки мы во время дождя наполняем бочки. Так очень трудно жить. Мы просим обратить внимание на нашу проблему. В селе 6 домов, эти люди проживают здесь постоянно. Все они в преклонном возрасте. Многим привозят воду родственники из Цхинвала. Единственное спасение для них – это родник, который находится недалеко от села. Несколько раз в день жители здесь набирают воду для питья, для того, чтобы напоить домашний скот и для полива своих насаждений. Вода расходуется очень быстро, и каждый раз ее стараются экономить. Но и этот родник, по словам жителей, часто высыхает. Воды нет, вот так мы и живем, ежедневно ощущая ее нехватку. Лично мне самой нелегко каждый день добираться до родника. Молодым это не составляет труда, но мы уже не в том возрасте. Летом еще ничего, но зимой мы испытываем большие трудности. Жители надеются, что кто-нибудь обратит внимание на их проблему. С вопросом, когда до селения Галанта будет проведен водовод, мы обратились к главе Цхинвальского района Вахтангу Мамитову. На новой неделе уже приступим к работе в селе Зар. Мы пока не знаем точно, почему вода перестала поступать. Предположительно, это засорение. Наша техника и сейчас тоже где-то работает. Ведь нехватка воды ощущается не только в этом населенном пункте. Я обещаю, что на новой неделе мы изучим и устраним эту проблему. Глава района заключил, что в скором времени в село проведут воду, и люди перестанут жить в условиях ее постоянной экономии. Анжела Кукоева, Арсен Гасев. Информационный выпуск сегодня. Участники первого российско-осетинского молодежного форума провели товарищеский футбольный матч. Перед началом игры прозвучали гимны Южной Осетии и Российской Федерации. Матч прошел в дружеской обстановке. Каждая команда стремилась показать хороший футбол. Встреча завершилась в ничью со счетом 0-0. Ну а сейчас узнаем прогноз погоды на завтра. По всей республике переменная облачность, пройдет дождь. В Знаурском районе днем плюс 24, ночью плюс 15. В Дзавском районе днем плюс 25, ночью плюс 14. В городе Аквайсат днем плюс 23, ночью плюс 15. В Ленигорском районе днем плюс 27, ночью плюс 18. В Цхинвале днем плюс 27, ночью плюс 16. И у меня на этом все. Всего доброго и до свидания.